Очень важно. Я, я хочу, манер. чтобы вы услышали. Я вам сегодня говорю, ничего не будет. Сегодня сейчас будет все Я вам на сегодня и на уже 25. 25, Давайте все-таки подведем черту очень важную. Вот я уже не выдержала последнее, скажу. Вы Вы будете еще что сказать? Не Да. надо. Передать. Я же да. снова взяла. Э, с этим, там, с неплательщиком. Понимаете? Надо. Вот я сейчас хочу я об этом сказать. И поставить на фон. Хорошо. Давайте мы сегодня из услышанного решение. Очень уважительно относитесь. Вас молчали, слушали. Значит, давайте мы сегодня подведем черту. И вынесем определенные выводы. Значит, когда проходит собрание, надо какой-то все-таки проект решения, даже тем количеством, вот количеством, не надо за собрание за всех решать, но продвижение какой-то идеи. Первое мы услышали, очень важное, как для меня я посчитала нужным, то, что сдвигаются с места эти долги, уменьшаются их количество. Есть шанс, каким образом, это уже задача аудитора, разобраться. Самое главное, что я услышала, что уже бухгалтер, ну то есть э, ревизор наш, подтвердила, что у нас э, дом не стоит на балансе. Это очень серьезные вещи. А с октября месяца придет опаливальный период, и где у нас гарантия, что у нас не будет новых борж, борж, да, боржников? Да, Значит, я просто мысль для мысли, то есть, вернее, думку для мысли говорю вам. Человек, который сказал, вот высылаясь на норму закона, статьи 8 про закона про СББ, я хочу вам сказать, что закон про СББ сделан для того, чтобы механизмом ОСББ закрепить дерибан по Государству и нам вот это все, смотрите, сейчас в СББ, послушайте, вам предложили создать инициативную вас рекомендуют дайте Значит, смотрите, по закону О СББ вам говорят, создайте инициативную группу. Зачем Thornton, это говорится? Для, для того, чтобы вы создали инициативную группу по борьбе с тараканами, инициативную группу по борьбе с инженером, инициативную группу. А есть норма закона, которая требует, и вы тогда будете сильнее, чем ОСББ. Это комитет представителей жителей. Вы рано или поздно, потому что это исполнение исполнительный орган, а у нас нету... Еще раз говорю вам, исполнительный орган нашей с вами воли, вот этого решения должно быть, вас заставят инициативную группу, я в этом не принимаю участие, я вам раздала всем листовочки, придет время и вы обратитесь за, за помощью, я готова помочь. А вот это все, сегодня инициативное, завтра инициативная. уже сколько вам я, Рая Яковлева создавала, то ревизионная комиссия, тут одна ревизионная подъезда, поэтому, смотрите... Мы Поэтому, мы не мы не инициативная группа, свободе, вы пропадете вам ничего того ни слова, о котором вы говорите. Но Поэтому вы не занимайтесь. Обратите внимание, почему такая реакция управления. Потому, потому что, что боятся потерять майно вы. Май, вы, вы, вы Oh. Стоп! Стоп! на Стоп! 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 Прочитайте мусор. Если вы Стоп! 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 Стоп!

よろしくお願いしま